В пригороде маленького американского городка Салем, затерянного среди кукурузных полей и старых амбаров, жизнь текла тихо и замкнуто. Люди здесь знали друг друга с детства, и любая сплетня разлеталась быстрее ветра. В такой среде чужому человеку не было места, особенно если он выделялся хоть чем-то. Эмили была именно такой. После смерти родителей она жила у тетки, суровой женщины, вечно недовольной ее присутствием. Девушка росла тихой, с открытым взглядом и золотистыми волосами, которые стали для нее и гордостью, и проклятием. Соседи шептались, девушки ревновали, парни улыбались слишком часто, а родня все чаще называла ее обузой. Однажды сплетни переросли в жестокость. В полдень, у колодца за домом, тетка и двое двоюродных сестер схватили Эмили и остригли ее наголо, на виду у соседей, под насмешки и крики. Слезы и стыд слились в один бесконечный миг. Когда все кончилось, девушка просто убежала, босиком, по пыльной дороге, не оглядываясь. Жаркий ветер обжигал кожу, камни резали ступни, но Эмили бежала, пока не оказалась на проселке, ведущем к фермерским угодьям. Там под закатное солнце показалась старая пикап-телега. За рулем сидел Джонатан, фермер лет 40, молчаливый вдовец, возвращавшийся с рынка. Он увидел девушку с обритой головой, запыленную и измученную, и без лишних слов открыл дверь машины. Эмили долго стояла, не веря, что кто-то может протянуть руку не ради насмешки. Но в его взгляде не было жалости, только спокойная решимость. Она села рядом. Дом Джонатана стоял на окраине, среди старых дубов и поля, уходящего к реке. Там не было ни злых глаз, ни сплетен. Он дал ей еду, кров, а главное — тишину. Она начала помогать по хозяйству, постепенно возвращаясь к жизни. С каждым днем Эмили становилась увереннее, сильнее. Ее волосы отрастали, как символ новой себя. В Салеме быстро пошли слухи, что фермер подобрал лысую девку. Но Эмили больше не боялась. Теперь у нее был дом, в котором ее не унижали, и человек, который однажды сказал: «Поехали со мной», не как приказ, а как обещание. Со временем Джонатан перестал быть просто спасителем. Его дом наполнился смехом, теплом и светом. А Эмили поняла, что из позора может вырасти сила, если рядом найдется кто-то, кто поверит в тебя, когда ты сама в себя уже не веришь. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, напишите в комментариях, откуда вы смотрите это видео. А если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.